У Краснограді продовжується велика робота з організації централізованого вивозу твердих побутових відходів із приватного сектору. Працівники комбінату комунальних підприємств, які займаються цією справою, щодня проводять подвірні обходи, укладають договори та роз'яснюють людям, яким чином буде вивозитися сміття. Більше про це знає директор комбінату комунальних підприємств Лілія Риндіна. Уважаемые красноградцы и жители поселка Степное, поселка Кумы и опытной станции, я думаю, все мы хотим, чтобы на наших улицах и в наших домах была чистота и был порядок. Для этого нужно одно – мусор должен собираться и централизованно вывозиться в определенные для этого места. Красноградским исполкомом на основании конкур проведенного конкурса Краснородский комбинат коммунальных предприятий был определен исполнительным услуг по вывозу твердых бытовых отходов. Для выполнения этой работы у комбината имеются все возможности. Мы полностью обеспечены автотранспортом и контейнерами. Сейчас мы проводим активную работу по заключению договоров. На сегодня охвачено уже Предоставлением этой услуги 25% частного сектора города Краснограда. Уважаемые красноградцы, считаю, что каждый э, собственный домовладение должен заключить э, договор с нашим предприятием. Для этого вам нужно обратиться э, по адресу улица Ленина, 90, гостиница Юбилейная, на четвертый этаж. Для тех граждан, которые не в состоянии самостоятельно прийти к нам, наши люди готовы в любое время прийти к вам для выполнения этой работы. Обращайтесь по телефону 734 81. Напоминаю, что согласно правил благоустройства города Краснограда, поселков Степное и опытная станция, утвержденным решением городского совета, каждый домовладелец обязан заключить договор на вывоз твердых бытовых отходов. За отсутствие такого договора статьей 152 Кодекса Украины об административных правонарушениях предусмотрен штраф от 340 до 1360 гривен. Для тех собственников, которые самостоятельно вывозят твердые бытовые отходы, Напоминаю, что в законе об отходах предусмотрено, что вывоз твердых бытовых отходов осуществляется только специализированно оборудованным автотранспортом. Для заключения договора вам необходимо предоставить следующий пакет документов. Копию паспорта, копию кода, справку о составе семьи и для э, граждан, которые пользуются льготами, копию соответствующего документа.